Итак, мы имеем мышку Deluxe, это 618+, эргономик с подсветочкой однотонной. Проблема в этой мышке в том, что колесико прокручивается, то есть его крутишь, резинка вертится, а колесо не вертится. Вот. Скажу по секрету, я ее уже починил, собрал, она работает, все с ней хорошо, но в процессе сборки выявились некоторые моменты, которые я хочу сразу озвучить, чтобы вы не лезли в эту мышку, если у вас нет такого инструмента. То есть, чтобы ее разобрать, нужно, во-первых, иметь такую длинную крестовую отвертку маленькую. Но не такой длины, конечно, там нужно где-то вот так. Но вот без нее там соединяющие болты, они в пластике, они идут вот так на всю ее толщину. То есть нужно вот так вот туда залезть и их открутить. Если у вас такой отвертки нет, вы эту мышку не раскрутите. Вот. Второй момент, это нужны вот такие вот хреновинки, в частности вот такой крючок. Потому что без него очень неудобно там залазить через дырочки тоже и поддевать защелки, чтобы снять вот эти черные пластиковые накладки. Потому что внутри мышка сделана из вот этого вот матового каркаса, который весь подсвечивается. А вот эти черные накладочки, они сверху на него нахлобучены. И чтобы их аккуратно снять, нужен вот такой крючок, вот такое вот мощное шило, желательно с прямоугольными гранями, чтобы оно не соскакивало. То есть вот этот инструмент тоже желателен. Если вот это вот обязательно, то это желателен. Итак, делюксовская мышка, как и у большинства ее пользователей, стало прокручиваться колесико. То есть если посмотреть туда, то ничего не видно. Ну, придется верить на слово, но резинка на кольце крутится, а пластмасска под ним нет. То есть резинка прокручивается. Если ее чуть прижать, то начинает прокручиваться. Нормально. То есть проблема в том, что резинка не держится. Вот. На ютубике есть видео по разбору этой мышки, но там у человека мышка без подсветки. И ее разобрать намного проще. Вот. Я ее уже разобрал, поэтому быстренько расскажу. Для тех, чтобы потом народ не мучился. Вот. Ну, низ снимается, это уже там парень объяснял. 2 болта здесь и 2 под вот этими наклейками. Причем один находится вот здесь, а второй находится вот здесь. Соответственно, можно частично отклеивать наклейку, эту с этой стороны, а эту с кончика. И тогда не придется их отдирать. Вот. И дно, в принципе, без усилий снимается. Здесь 2 кабеля на разъемах. Их не перепутаешь, то что они разные. Их можно сразу выдернуть. И это днище отставить, оно нам больше не нужно. Значит, что дальше в чем проблема? Черные пластиковые накладки, они зашпандорены на вот эту вот матовую хрень, которая является рассеивателем для подсветки. И эта хрень, она вот скручена вот здесь вот болтами, их видно. И, собственно, мышка заполовинена на вот этой вот хрени, а обшивка на нее просто защелкнута. Защелкнута вот на эти вот защелочки. Как их разбирать? Вот, значит, смотрим левая. Она, кстати, вот левая вам не нужна, потому что я ее снял, а болты, они с другой стороны. Я что-то стормозил. То есть снимать нужно вот со стороны кнопок. Эту, скорее всего, снимать и не понадобится. Но, тем не менее, раз я ее отодрал, вот берем, начиная с вот этой вот защелки, с первой, да, она вот так вот надевается. Соответственно, первую эту поддеваем вот отсюда. Это достаточно легко сделать. Сюда можно просунуть какой-то инструмент. Вот. И постепенно по одной отколупываем. С нижними здесь вот это не защелка, это просто пластмасска. Черный, блин, не видно ни хрена. А вот это защелка. То есть единственная проблема это с вот этой верхней защелкой.
Вот, чтобы ее отколупнуть, причем и для этой накладки, и для второй, нужно снять вот эту вот нахлобучку. А нахлобучка имеет две, ну, заклепки их назовем, да, то есть вот такие вот защелки. Она их имеет две. И один вот такой вот замочек, он кольцевой с дырочкой. Вот, то есть, в принципе, добраться до них достаточно легко. Вот эта вот большая дырка, ее сейчас видно по центру. Это большой замок, вот тот вот самый передний, да, вот этот вот. Здесь какую-нибудь отвертку или шило между плат просовываем, он отчпонькивается. Вот. Проблема со средним. Его вот там тоже между плат слегонца видно. Вот. Вот до него добраться, вот она дырка. Вот здесь вот нужно шило. Но шилом тоже. Я вот таким вот шилом работал. То есть просовываем его между плат и отчпонькиваем вторую защелку. Ну а дальше вот здесь вот снизу, с этой стороны, вот здесь вот это вот кольцо. Вот. И оно, в принципе, вот сюда вот снимается. То есть без проблем это можно снять. Но снимать ее нужно обязательно и первой. Без нее не добраться до верхних защелок вот этой вот хреноборы. Ну и, собственно, вот показать на вот этой вот половинке, как ее снимать. Первую защелку я уже отчпунькнул. Она находилась вот здесь. Вот. То есть уже приоткрыл. И вот эту вот тоже. Вот эту покажу. То есть первая находилась вон там. Вон там. И вторая вот здесь. Здесь вот третья. Но прежде чем до нее добраться, нужно через вот эту дырку вот добраться. Причем чем-то изогнутым. Я использовал вот этот крючок, потому что напрямую не добраться. Вот сюда вот засовываем. Вот так вот. И отчпонькиваем. Тварь. Отчпонькиваем вторую защелку. Вот она отчпонькнулась. Сейчас. Так, продолжаем. Не дает. Что же ей мешает? Так, что-нибудь сюда подложу, чтобы оно не делось.
Есть. Так, значит, начинать с дальней. Вот это. Вот это. Все. Есть. Вот она. И мы видим раз, два, три. Три болта. Во. Та-дам! Наконец-то мы сломали эту херню. А вот он, наш гад. Ну что, продолжаем. Диалог. Так. Получше. Сейчас. Не хочет. Вот она, эта тварь. И вот что происходит. Вот. Резинка прокручивается на колесе. Если чуть-чуть поджать, то колесо начинает крутиться вместе. А так вот. Собственно, с вот этой проблемой сейчас и будем бороться. Ну, собственно, в чем причина пробуксовки этого долбанного колеса? Резкость. Давай. Оно устроено вот таким вот образом. То есть он натурально выглядит как покрышка, которая надевается вот на вот этот обод. И здесь якобы присутствует какая-то вот насечка, которая ни хрена не работает. Вот. Колесо фактически только краем трется по ней. Как раз этим объясняется, что когда его прижимаешь, оно еще как-то зацепляется. Ну вот. Потому что насечка начинает работать. А так оно вот по ободу поэтому елозит. И, собственно, ни хрена не держится. Что с этим делать, пока непонятно, потому что клей явно это временная мера. Он, скорее всего, ничего не удержит. Пока еще непонятно, как это колесо снять. Надо подумать. Так, снял я это колесо долбаное. В общем, как его снимать? Оно вот надето. Надо его сначала пластмасску максимально сдвинуть вот сюда. И потом вот это колесо просто тянуть вот в эту сторону. Здесь видно, что когда пластмасска высвобождена и оно отжато, то уже пластик в него где-то до середины входит. В принципе, упругости хватает для того, чтобы его вывести и вытащить. Вот оно, это гадское колесо. Это натурально колесо, то есть такое ощущение, что они вот какой-то игрушечной машинки сюда присобачили.
Вот, тут я его разбортировал. Не знаю, может подкачать надо. Но внутри вот, ну, просто видно, что оно не может цепляться ни за что. Вот просто никак. Сейчас буду что-то придумывать, чтобы эта дрянь держалась. Есть предположение сюда навплавлять металлических шипов с тем, чтобы когда оно наденется, то оно, в общем-то, наделось на железки. Ну и поехали. Надеюсь, не буду загораживать пальцем. Слабовато. Ну, короче, делать это на свечке дело неблагодарное. Вот, сделал на газу. Получился такой штурвал капитана Врунгеля. Вот. Да, весь в копоти. Ну, навтыкал я эту железочку, то есть втыкал, откусывал, втыкал, откусывал. Надо еще сейчас подровнять. Но получился такой прям еж. Я думаю, что на него резинка налезет намертво. Даже, может быть, и клей не понадобится. Единственное, что рекомендую, это втыкать не до конца. Потому что здесь такое колесико, оно здесь вот полое. Ну и, соответственно, если вот оно будет насквозь проткнуто, как вот здесь, то этой штуки будет куда проваливаться. Со временем она может провалиться. А когда не до конца, то, соответственно, она упирается в пластик. И уже если только проломить пластик. Но пластик достаточно прочный. И не думаю, что это получится сделать пальцем. Ну, в общем, сейчас пооткусаю все это дело. Пообкусаю, подровняю. И буду натягивать резинку. Блин, это реально тяжело. Так, равняю. Резина, в принципе, неплохо накалывается на это все. Вот так вот, если это дело разминать, то получается неплохо. Ну, не прокручивается уже вообще никак. То есть вот, держится мертво. Так, собираем взад эту конструкцию. Так, нужна отверточка. Есть. Все вошло. Чудесным образом крутится. Нажимается. Эту фигню можно подогнуть. Готово.
этот вот как-то криво зашел. Хотя нет. Так. Крутится. Крутится. Жамкается. Жамкается. Так. Теперь собираем их тугеза. Понял я, почему почему этот болт криво так вкрутился, потому что его и не надо было вкручивать. Он здесь такой своеобразный, потому и туго входил. Ну все, вроде теперь держится. Развалиться не должно. Так, пробую натянуть накладку. Хватит ли отверстия для колеса, потому что оно немножко увеличилось в диаметре. Есть подозрение, что оно будет цеплять. Ну, пока вроде бы чуть-чуть цепляет. Ладно, сейчас я его доработаю, потому что тут эстетика менее важна, чем удобство. Надо вот эту штуку немножечко раздрочить. Опа. Опа. И немножечко обработаем. Ну и все. На самом деле можно сделать еще более аккуратно, вот, чтобы вообще не было заметно ничего. Но мне, если честно, влом. Потому что мышка моя, мышка рабочая. И от того, что здесь будет пара заусенцев, мне лично ни тепло, ни холодно. Поэтому я так достаточно грубо все это делаю. Без особых, как это сказать-то по-русски, без особого аккуратизма. Вот. Ну, в принципе, даже так, на самом деле, нифига не видно, что здесь что-то обрабатывалось. Пробуем еще раз. О, чудеснейшим образом крутится. Ну все. Теперь эта накладка
обжимается. Все у нас теперь крутится, вертится. Кручу-верчу, запутать хочу. Ну вот. Накладочка наделась. Защелкнулась, да не везде. Ну-ка. Опа. Все. Теперь везде. Ну, все. Так. Значит, одна половинка у нас надета. Вот. Остается вторая. Здесь все то же самое. Начинаем спереди. Вдеваем ее. В защелки. Ну, конечно, все не сразу лезет. Сопротивляется. Но проявляем настойчивость. Ну и все, оно залезает. Все. Так, верхняя. Верхняя, как я говорил, здесь есть замочек. Вот он. И есть колечко. Вот оно. Как его бы показать? Ну вот видно там колечко. Значит, вдеваем колечко. Ну, по крайней мере, я так думаю, что так надо делать, хотя вариантов много. Хотя можно, наверное, вот так и сверху его начать. Да. Так, сверху, и здесь у нас уже остается только защелкнуть. Все. Да, вот так вот сверху у нас надевается. Заргут. Заргут. Теперь берем, стыкуем с нижней частью. Как я и говорил, боковые кнопки я подключать не буду, потому что они меня достали. Вот, я их не могу отключить программно, поэтому я подключаю только передние кнопки. То есть это самый широкий разъем. Вот он. Так. Вот так. И вот так. Все. Этот я подключать не буду. USB у нас на месте. Пристыковываем нижнюю часть. И закручиваем два долбанных нижних болта. Точнее, их 4. Но начну я с этих. Когда магнитная отвертка, это плохо. Так, и вот это, как я говорил, липучка сраная.
прячется. Тварь такая. Вот туда внедрим. Все. Опора. Охапка дров. Мыша готов.